Привет, меня зовут Алина. Сегодня камин. Везде камин красивый. И еще знаете что? Покрутиться с вами. Вот, смотрите, мы уже крутимся с вами. Покрутились. Теперь давайте вид красивый из окна посмотрим. Вон, смотрите, какая красотень. Вот, передвинули, дом мой запоменялся. Был как? Был. Всем пока! Я вам все расскажу выходным летом. Всем пока!